Вот этот мужчина. Вот этот Что он делал, расскажи, делал мужчина? Напал, надхмил, грубил. Схватил за руку меня. У меня болит эти рука, возможно, и синяки на руке. Ага. И оскорблял и грубил и пугал. И пугал. И вот это этот человек. Жена. Скажите, пожалуйста, вы зачем на эту женщину напали, а, уважаемые? Кто вам дал право бить женщину? Кто вам дал право бить женщину? Э -э, скажите, пожалуйста, как ваше имя? Алло, Олег. Ну, вот тут вот скандал на Сагайдачного. Подойди. Ты вышел на Сагайдачного? Ты вышел на Сагайдачного? Ну, так выйди и увидишь. Бальбинская Татьяна Марковна. Понятно, Татьяна, да. Вот расскажите, почему Иди он на вас напал и вообще? Так. Почему Просто он на вас сказала, напал? Я сказала, что я с двумя сумками пройти не могу по такому И закупаю. он в ответ что сделал? А он в ответ начал меня запугивать, Грубить, хамить Обзывать бомжихой Схватил за руку и у меня до сих пор борит рука Не ври, не бри а Вы живете, да, пожалуйста, вперёд. имейте уважение Вы живете на Подоле, так? Да, я здесь родилась, я здесь выросла угу. Скажите, вот, как вот вам вот этот вот Вот эти вот девки Меня тоже оскорбляют Татьяна, скажите, вот вот эта площадка, которую незаконно строят, она ну, мешает вам э -э, или ну, не мешает? Площадки на тротуарах должны быть убраны, должны люди ходить угу. по всем тротуарам И никаких вообще площадок не должно быть Здесь подолго застроен площадками угу. Площадки и машины стоят угу. на тротуарах Скажите, ну вы будете в милицию жаловаться по поводу <свист> незаконных действий вот этого мужчины, который вас тут, ну, ударил? Я бы хотела Вы бы хотела? Окей. Если соберется компания, с удовольствием кто-то будет это проводить. Юридически. Не, надо подавать заявление, потому что это беспредел. А Спасибо. Беспредел, тебе. Вот видите, вы своим насилием к женщине спровоцировали человека. Разбить стекло. А, это вы я виноваты, я потому что вы у... побили трех женщин я только я что. Да. И этот человек, он оказывал самозащиту, он защищал женщин. Трех, В данной ситуации, потому что вас отрезвить по-другому было а что, нельзя. А не пятерых? Потому что три женщины три сейчас женщины. Женщины. нам заявили, что пять, вы их били. Пять. Три женщины. Пять. А было пять? Да. Значит, пять. будете за пять отвечать. Да. Будете отвечать за пятерых тогда. Ну, ну, как покажу, ваша фамилия? Него, это да, это из-за него. Как ваша фамилия, отчество? Представьте. А это документы такие и вы сотрудник ресторана, мы так поняли, да? Так? кем вы работаете в ресторане? Будем знать, господа, это самая лучшая реклама ресторана. В ресторане Рукола бьют женщин. Приходите в Рукол.